Как вывести мокроту эффективно? Даем тепленькой водички попить. Теперь делаем нехитрый массажик. Кира, ложись к маме. Называется массажик постукивания. Для этого берем ладошку вот таким вот куполом, чуть выше почек, и начинаем аккуратненько по спинке вот так вот хлопать. Разогреваем. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Можно, Кира, издавать звук такой, у-у-у, как паровозик. Издавай. У-у-у. У-у-у. Так, ну что, будешь кашлять? Да, скажи, буду кашлять, когда кашель будет. А сейчас не кашляем.